Беда, как известно, время и место не выбирает. В доме творчества и ремесел Радуга во время пасхального праздничного концерта на сцене внезапно вспыхнул огонь. Правда, совсем неблагодатный. На месте события побывала и Елена Штрафина. С праздником Светлой Пасхи. Этот городской концерт теперь запомнится многим. Началось мероприятие традиционно с выступлений местных коллективов. Ансамбли пели православные песни и поздравляли христиан с праздником. слова эти сбылись. Позже, как только поздравить православных верующих на сцену Дома Творчества, вышел настоятель Крестовоздвиженского храма, отец Анатолий. Иисус Христос был послан на землю именно для того, чтобы опять вернуть человека в рай. Для этого он знал, что приходит мир грешный. Он знал, что здесь будет и предательство, и ложь. Вспыхнула проводка, началось задымление. Искры благоденствия зрители приняли за благодатный огонь, шуткали, но замыкание произошло как раз во время выступления священника. Неполадки были устранены, однако былое настроение уже невозможно было вернуть. Гости покинули концерт, даже не успев получить благословение батюшки и торжественного поздравления. Сейчас по факту возгорания проводятся проверки. Все детали происшествия будут известны уже в ближайшее время. Елена Штрафина, Дмитрий Романченко, Новости БТВ.